Одесский украинский театр не перестает экспериментировать. В этот раз труппа подготовила музыкально-пластический спектакль о любви без слов. На одесской театральной сцене такую постановку осуществили впервые. В новом спектакле нет ни единого слова. Место действия – танцевальная площадка в городском парке со сценой и ракушкой. Старшее поколение провело на подобных площадках не один год своей жизни. Молодежь знает их разве что по советским фильмам. Новый спектакль, как и хороший советский фильм, воссоздает эпоху, время действия с 20-х по 80-е годы 20-го столетия. Кто-то вспомнит, а кто-то увидит впервые, как менялась мода, нравы, поведение советских людей, услышит танцевальные хиты того времени. Режиссер-постановщик спектакля – известный российский хореограф Татьяна Борисова. Встреча с таким профессионалом – это большая удача, признаются артисты. Работать с Татьяной Михайловной – это большое удовольствие, это великое счастье. Именно Татьяне Борисовой принадлежит идея спектакля. То, что я пережила сама, я не имею в виду 20-е годы, но, во всяком случае, 50-е, 60-е, то, что мы очень хорошо знаем и не очень хорошо знает молодое поколение. Вот, поэтому да, вообще история нашей страны мне интересна. На данный отрезок времени он обозрим, мы представляем, что это такое, и по фильму, и по литературе, и, собственно говоря, по прожитым годам. Драматическим актерам на репетициях было нелегко. В новом спектакле много танцев, пластики. Все песни поем вживую, танцуем. Научились танцевать. Ну, кто-то умел, конкретно по мне, то я кое-как научился, да, как бы двигаться, танцевать. То есть как, ну, немножко больше, чем обыкновенно это делает артист. На самом деле мне интереснее работать с драматическими актерами, потому что это не просто это танец, это жизнь актера, но выражение всех эмоций не словами, а телом. Вот, поэтому это пластический, но не танцевальный спектакль. В спектакле занято 19 артистов, почти вся молодежь театра. Любопытно, что главных ролей здесь нет. У каждого актера несколько персонажей, в каждом из десятилетий. Первый в 20-х я играю проститутку, в 30-х я там такая девушка с косой, для которой поет потом военнослужащий песню. В 40-х я как раз встречаю своего военнослужащего, которого арестовали в 30-х. То есть соединяется, с 30-х на 40-е переходит. А 50-е мы начинаем опять сначала. Там мне уже 17 лет, это школа, выпускной. 60-е невеста, 70-е хиппи у нас есть, и 80-е там бабулечка старенькая. Переодеваться нужно очень быстро. Всего для постановки было создано около 200 костюмов. Что-то нашли в бабушкином шкафу, что-то шили, что-то перешивали. Мелочей здесь нет. Одежда должна соответствовать эпохе, как и характеры. Это свадебный наряд, да, 60-х годов. Видите, специально длинные перчаточки, все подобрано, только фото еще нет у меня сейчас в данный момент. Мне хочется самое главное, чтобы я не была одинаковой. Не только внешне, да, там у меня фото один, это я уже по-другому, да, коса заплетена уже по-другому. А чтобы оно было даже внутреннее, чтобы человек думал, так это даже, да нет. И вот какие-то такие моменты. Вот это хочется вот этот поиск совершать, не быть одинаковой. В постановочной части пришлось решать нестандартные задачи. Специально для спектакля варили огромную конструкцию, ту самую танцевальную площадку, где происходит все действие. На нее ушло почти 4000 метров металлической трубы, а реквизит, патефоны, радиолы, старые фотоаппараты искали по всему городу. Выручал староконный рынок, многие предметы принесли одесситы, которые откликнулись на призыв театра. Отзывчивость и сплоченность – это приметы того ушедшего времени, считает режиссер Татьяна Борисова. Мы все немножечко в прошлые годы, в связи, может быть, с нашими историческими событиями, война там и так далее, мы были очень сплоченными, мы тянулись друг к другу, у нас было живое, открытое общение друг с другом. Чем дальше мы уходим по времени, тем более разобщенны мы становимся, тем меньше мы нуждаемся друг в друге, как нам кажется. И когда я сейчас вижу, что в кафе сидят молодые ребята за одним столом, но общаются по интернету, то я понимаю, что живого общения у нас практически нет. И, собственно говоря, об этом и спектакль. О том, что мы постепенно удаляемся друг от друга. Теперь у одесситов есть новый повод для сплочения. Место и время встречи – 13, 14 и 19 июня. Украинский театр. Премьера спектакля о любви без слов.